дорогие наши, любимые, самые нежные, те, которые дают нам вдохновение и, наверное, оберегают нас от всех-всех невзгод и бед. Счастья вам, здоровья, любви, и чтобы ваши мечты всегда сбывались. Женщины, будьте всегда такие же красивые, обаятельные, нежные и любимые. Счастья и удачи вам. Уважаемые девушки, женщины, мамы, сестры, милые наши красивые, хочется поздравить вас с наступающим праздником 8 марта, пожелать всегда оставаться молодыми, жизнерадостными, красивыми и радовать нас, мужчин. Витаю всех женок, счастья обожаю, тепла, любви. Поздравляю всех славучанок с этим женским днем, желаю счастья, здоровья, пускай остаются такими самыми красивыми, обаятельными. Кстати, вы славучите самые красивые девчонки. Ну и всех с 8 марта, мам, девушек, дочерей. Ну, всего-всего самого хорошего. Спасибо. С праздником вас. С праздником весны. Всех вітаю з цим святом весни. Бажаю їм, щоб в них, в їх житті було все класно, чудово, цікаво, кльово. І щоб, як то кажуть, на душі була завжди весна. Поздравляю самих прекрасних половинок нашої землі, нашого міста, нашої країни. Очень хочется ежедневно видеть улыбки в глазах, спокойствие такого, женской любви, ласки и всегда взаимного понимания. С праздником! Счастья, здоровья, любви, процветания, ну и всего самого наилучшего от лица воинской части. Я щиро вітаю всех с святом весны. Бажаю їм здоров'я, натхнення і всього самого-самого найкращого. Хай залишається найкращими в світі. Дорогі наші дівчата, дружини, матері, сестри, доньки, найулюбленіші наші, вітаємо вас святом. Заради вас весь цей світ. Заради вас ми створюємо дива в своєму житті. Інколи творимо дурниці і вибачаємось за те. Здоров'ячка вам, щастя, натхнення, всього-всього найкращого. Ми вас безмежно кохаємо і обожнюємо. Святом вас! Поздравляю!